Привет, народ! Вот такое приобретение у нас. Компрессор для автомобиля на батарейках. Ну, не только для автомобиля, все. Ну, вот мы сейчас попробуем. Сейчас все проверим. Сколько он чего выдает, сколько можно поставить, с какое давление. Есть батарейка еще вот на 6 ампер. Потому что тут поставил на тройку заряжаться. Но не знаю, если это у нас заряжена, не заряжена, не знаю, тут нет у нее таких, как у Гилки, нажал и посмотрел. Так, это линейка М12, да? Вот. Инструмента. Сейчас посмотрим. Включаем. Ну я сейчас немножко так расскажу. Тут вот кабелечек, ну совсем малепусенький. Вот, тут куча еще насадок, вот там переходник это, вроде как, не знаю даже и что. Ну это, я так понимаю, на ниппель закручивать. А вот это вот куда? Не знаю. Ну это мячи накачивать, да? Ну, разделов я его разбирать не буду. Тут так, понятно все. Так, батарейка вставляется сюда. Вот мы еще резиночки тут такие, ух. Они даже какие-то вибрирующие, чтобы нет, да? Вон как они, обалдеть. Гасят вибрацию. Ну, сейчас попробуем. Ставим батарейку. Так, батарея вставила? Не вставилась сейчас. Вставилась. Батарея. Включаем. Вот, загорелась. Что нам показывает? Ну, батарейка, в общем, в заднице. Так, это показывает, это сколько мы бар можем наставить, да? По 5 ставится. Ну, и потом будет, тут, я так понимаю, будет показывать, до скольки качает. Ну, мы тогда сейчас попробуем. Просто я пальцем прижму, если это вот я снял. Ну тут не пилек уже на это, там не надо ничего. Тут вот накрутил его и все. Плохо, что не сделали. Но это, наверное, будет лучше. Вот этим вот включаем. Вот показывает сразу, сколько она качала, да? Вот, все. Вот 1.05. Я, то есть, бомба. А вот это вот минус. То есть, сейчас мы зажмем, что 0.75 она накачает. Все, и останавливается. Ну, вот примерно так оно работает. Максимум, ну, не знаю сколько. Надо инструкцию, что-то где-то я не могу, смотрел, не нашел. Мы сейчас посмотрим, до скольки, я так понимаю, насколько мы выставим максимум. Вот это все, что оно может быть. Что вот эта вот заточка, я не знаю. Сколько он максимум поставит сейчас. Ну, наверное, до стольки будет качать. Правда, не знаю, что там внутри. Что такое давление создаст. Без понятия. Нет, еще качает. Ну, если буду держать. Если держу по десяткам скачет, да? Все, 8, 27, все, максимум, все. Ну, сейчас. По 50 скачет, вот. Когда держишь, скачет по 50. Все. Угу. Там внизу 20 потом. Ну, вот так это работает. Вот такая вот приобретение. Бывает. Надо такие мелочевки. Ну, посмотрим, что из этого будет. Так, вот все, выключил. Ну, еще эту фольгу, пленку не снимал. Так, батарейку мы снимем, потому что нам батарейка нужна. Там та вторая пока заряжается. Мы люди хорошие, будем смотреть дальше инструменты. Так, как ее вытащить? Вот здесь вот неудобно. Ребят, неудобно. Надо двумя руками, получается. Да, раз. И нажал. Неудобно. Как же тебя вытащить-то? Ну вот нажал, вот надо. Факт неудобно. Но мне с моими пальцами, если у кого-то пальцы потолще, так это вообще задница. Ну вот. Неудобно. Неудобно это слабое слово. Так, а если я по-другому попробую? Вот, все, нажал. Я не нажимал. Так, тут батарейка клацнула что-то. Ну, пока там ничего не меняется. Так, ясно. Ну, вот такое вот приобретение. Немножко неудобно вытаскивать батарейку.
Если у кого-то пальцы потолще, то все. Веселья будет мало. Но вот, тем не менее, имеет место быть. Так что, ребята, мы хлопцы ж хорошие. Всем спасибо за ваше время. Всего доброго и до скорых встреч. Хорошие хлопцы должны работать в хорошем инструменте.